Так, ну что, вы готовы вы собирать гиганта? Так, собираем мы вот такую конструкцию. Дальше. Берем вот такую деталь, то есть вот так, чтобы она была. Такую деталь сверху, да. А вот тут все просто этим пластинами заложим. Один на деталь есть. И вот этим мы еще крепим вот сюда. Одна такая есть, и другая такая тоже есть. Так, ладно, собираем вот такую конструкцию. Значит, сейчас я покажу, кстати. Вот тут, Опа. Вот такие коготь делаем. Вот тут вот, вот, тоже детали с когтями. А так просто заводим все пластинами. Чтобы было поплотнее. И берем вот такую длинную деталь и ставим сюда. Нам надо таких деталей две. Две такие детали. Так, так значит, один на восемь, треугольничек и решетка. Так, дальше у нас шо? Дальше у нас шоу. Вот так вот, вот так вот, это мы вот так под низ заложим. Сейчас я вам покажу, ось, ось, 1 на 6. И, и поверх такую самую, хоп, короче, и тут эту гладкую скрепим, дальше, эх, ух, опа, так, сюда, сюда такую, дальше и вот такие, короче, двухслойные делаем и просто его все скрепляем. Опа. Опа. И вот здесь сюда Дальше вот так вот. Вот так. так. Это то есть, то есть это ножичек раскладный, короче, не буду использовать как меч. Как, как оружие данного персонажа. Вот Короче, смотрите, видите. О, здесь тут детальки. Вот это просто пластином мы блоком вот так все это залить. Вот, такую поставить, тут шуточку вот так просто и вот тут уже поставить вот такие, а до них тоже опять же залить вот так. Опять же залить. Но поверх тут эти гладкие, вот, вот такие. Тут вот так, вот так, короче. Ну, залить. В общем, как бы все легко, то надо все просто заливать пластином. Корпус его залить пластином и все. Все уже, ну, и сделано. И вот отсяжьте штука. Духи зовут пластинкам. Вот такие тут оставить. Вот, это, кстати, из ниндзя шлепа. Вот такие тут. Господи. Сейчас. Разбил. Тут ну, А. Сейчас я его расцеплю. Так, вот сам вот тут вот так крипом. Вот все как бы деталька. Я там даже забыл, как тут. Вот Видно, как. Хопа. Вот так, Вот так. О, Вот так вот. И крепим вот тут сверху. Вот так. Короче. Отставляем. Я к собаке джетпак самого робота. вот тоже сложно. То есть... Короче. Быстро. Вот такая тут деталька стоит. Значит, мы тут короче залить можно. Ну, вот так, вот так вот сюда было их поставить. Пластинок. Их вот, вот поставить. Вот такую еще ставлю. Так, дальше. Мы будем вот такую деталь ставим и сюда. Вот так вот. Тут просто блоковым пластинами все залить. Просто надо. Да. Так вот, хопа. Дальше вот так. Все, короче. Жидпак собран. Отлажен и головешка. Головешка, я собрать головешку. Значит, вставляем вот такую деталь дешевле. Вот так, значит, трехслойку вот такую поставить. Дальше две вот такие штучки. А, значит, кстати, если что, вот такие еще. Кстати, если кто еще, вот еще, если кто еще не понял, то это мы сейчас ставим титана. Типа будет голову сюда. Значит, скреплю ему так руки. И вот сюда оставляем. Все, я прикрепил, короче, на шарнир. Дальше. Цем мы крепим сюда и опять то же самое. Ну, короче. Сейчас воспалим джетпак. прицепом наверх. Вот так, хоп. И хоп. По Дальше. отсюда, сюда, знаете, убираем ножичек положим его вот. Эп, опа. Опа. Вот так крепим. Так, и сейчас я вам покажу его в полный рост. Только будет еще сложного. У сейчас камера заряжается Эп, Опа. Так. Поставлю его и... Вот он, в полный рост. На секундочку, я сейчас вот так, сейчас вот так поставлю, вот моя рука, вот моя рука, Камней есть еще почти 12. И на секундочку! Вот он, он у меня там ноги до и вот насколько он длинный. Сколько он высокий. И он у меня почти до локтя. То от, от пальцев до локтя почти. В своих размерах. Кстати, у моего друга... Ага, он тоже и тут, а, я где там не помню. А все украинской мову у него есть э, просить в комментариях, чтобы он сделал обзор на своего Клокмана Титана. У него есть он, он, почти таких самых размеров. Только он его в интернете купил, а я его сам собрал. Ладно. Подцепляем нож. Крючок. Дальше руку. Вот так. Вот так вот. Кстати, телевизор надо цеплять. Вот Ру руку подняли. Вот так. Хоп и хопа. Все у нас будет гусеницы. Гусеницы танка. Тимэнти танки трансформируются в танк. дышной. Вот так. Хопа. Раз. Хопа. Два. Вот так. Руки. Хопа. И вот сюда мы ставим нож. типа ствол. типа дуло танка. О, господи. И вот головышка. Вот такие. Вот такие вот огромезные. Собака танк. само такие есть огромный танк. Позже, может, я как-то... ну, не в цей же день, потому что я уже снял сколько? Три видео в день. Нет, это а -а уже четвертое. Потом будут еще какие-то другие видео, где я покажу еще одного робота. И вот, и плюс смех.